Однажды сделала дреды, надела кеды, выкурила первую, не похуй, что вредно. Герда стала стерву, вскрыла Каю вен, сожгла снежную королеву, напилась в таверну. Герда предпочла ванили, цедру, розам, вербу, предпочла не снизу, а сверху. Герда убила в себе Герду. Герда молчит, не воет, не бьется в истерике, не смолкая. Герда приходит в бар и за стойкой высматривает спину Кая. Ничего не требуя, не умоляя, не прикасаясь к нему, совершенно не паникуя, абсолютная аллилуйя. Герда выглядит на 17, это успех в ее усталой 23. При ее-то образе жизни, при регулярном уровне алкоголя в ее крови, при количестве никотина внутри, транквилизаторы, операции, гепарин. Снова пары, тотализатор, гепарин. Каю, кажется, 25, и он выглядит на удивление хорошо. Он говорит, криогенная медицина, хотя, скорее всего, лоботомия. Электрошок. Одевается не по погоде, кеды, фиолетовый шар, капюшон. Герда видит Кая, и он чуть-чуть смешен. Этот шарф вязала ему она. Шарфик связан, и она ему не нужна. Заходя в свой любимый бар, Герда видит Кая, но держится молодцом. Заказывает чай с лимоном, мятой и чабрецом. Выпивает и по привычке пытается до бармена дотянуться, чтобы виски со льдом, волк фэшн с толстым дном, ноги ватные, не слушают, пальцы не могут. Они делают вид, что друг друга не знают, но не замечают. У нее зрачки от ненависти отвечают. Она представляет, как он в эту снежную бабу ночами кончает. Еще один виски, еще один виски.